читаю стихи из своих книг. Понемногу, частями. Книги беру разные, так что присоединяйтесь. Читаю стихи из книги «Пьеса для испорченного инструмента». Вальс не впопад. Подметает город осень, на траве пожухлой просит, в небе хмуром лето просень выцвела до дыр желтых листьев эполеты. На деревьях не одетых, только я и бабье лето. Путаем следы, все в округе поредело, даже дворник между делом, да и то всегда не смело листьями шуршит. Ты прости меня, прохожий, что опять мы не похожи, осень я свою не прожил. Нет нужды спешить. Было все, а что-то мимо. Это знать невыносимо. Но давай судьбе простим мы. Осень на дворе. Ей бы и зимой, и летом, и весной кружить по свету, чтобы с песней недопетой в костерке гореть. Бомж-песня. Мне бездомному не сладко жить на этом белом свете. Сам себе кажусь загадкой, будто черт меня пометил. Ветер все в лицо да в душу, дождь за шиворот без меры. Ночью будто кто-то душит. Видно, я уже не первый. Мне бы чистыми руками по щеке тебя погладить. Мне б со свежими носками жизнь семейную наладить. Мне бы спать в своей кровати, в теплой комнате, у стенки. И всегда, пускай не кстати, твои чувствовать коленки. Мне бы многого хотелось в этой жизни безутешной, чтоб душе пилось и пелось без усилий и неспешно, чтобы звездочка в окошко, чтобы дети и внучата, чтоб удачи хоть немножко, до бутылочки початой. Я бы жил на всю катушку, а сегодня в жизни тесно и ни капли нету в кружке. Вот и кончилась песня. Мальчишкам Северного флота. В купе плацкартного вагона, как сельди в бочке, морячки, и все как будто бы знакомы, не сыновья, а все ж сынки, почти забытые улыбки, почти забытые слова. Уже есть право на ошибки, и жизнь прекрасна и нова. Слова не выдохну пустые, в глазах надеждой утону. И отношения простые, чтоб ощутить свою вину. И волны Баренцева моря перекрывают стук колес. Но морячок прибудет вскоре туда, откуда черт унес. Забуду выдох полупьяный, там, братцы, лучше не служить. Но буду помнить капитана, который приказал им жить. И буду помнить страх в подлодке, пропахшей потом всех морей. Давай, моряк, по чарке водки нальем за наших матерей. Любимой, с тобой живу, не ведая печали. Придешь на помощь, только позову. Ты и в конце со мною, и в начале. Поэтому я
только и живу. Моя провинция, провинциальная, до боли тишина. Почти зима, почти весна, почти что лето, почти что осень. Все четыре есть куплета, а песни нет. Поди, провинция грешна. А я живу неброско и смиренно, провинциальный, но российский гражданин. Я не ломал судьбу через колено, в пылу выскакивая из своих штанин. Мне так хотелось быть всегда в порядке, но чтоб, не выбиваясь из последних сил, я был, конечно, у страны в остатке, но и судьбой своей ее быть не просил. Я сплю спокойно, только на рассвете уже лет 10 нарушаю свой покой, чтоб на вопрос единственный ответить, вопрос это моей провинции, на кой? Но в тишине рассветного молчания вопрос всегда висит в бездонной пустоте, а в подсознании не слова, мычанье, мы тоже граждане, но, кажется, не те. Глубинка тянет лямку на пределе, и у нее уже давно вопросов нет. В России все портянки пропотели, и душно жить во лжи растоптанной стране. Но нам с тобой, глубинка, нет замены. В провинциальности такая чистота, что не дождешься от нее измены, пустые хлопоты, не снять ее с креста. Провинциальная, до боли тишина, почти зима, почти весна, почти что лето, почти что осень, все четыре есть куплета, а песни нет. Она в России просто не слышна. Пишите стихи. Однажды грустил, но, увы, не однажды. Хотелось чего-то зачем-то. Бывает, в окно билась птица, и в комнате стыла. Душе одиноко, никто не поможет. И лучше бы, лучше! А в жизни все хуже. Откуда такая надменная данность? Грустить непорядок, но кто его знает, а вдруг эта грусть мне сегодня поможет стихи написать. Беспардонная наглость, сидеть и грустить, бесполезно и тупо. Пишите стихи, несмотря на уныние, все будет прекрасно, а может и лучше. Пьеса для испорченного инструмента. За окнами метель. Мы друг друга так хотели, хоть и знали, что метели замели постель. Было стыло и темно, холодеющие руки, ускользающие звуки и луна в окно. Опускался потолок, и сплетались наши тени, я устал просить прощения, ведь опять не смог. Вороватая луна все хихикала в окошко, ну же, ну, еще немножко. Плакала жена, а за окнами метель, мы друг друга так хотели, но проклятые метели замели постель. Коллизия. Дурачок ты, Коленька, был и будешь голеньким. Ты не понял, родненький, лучше быть угодником, промолчать, а тряпочку
спрятать, чтобы лапочкой в круге быть проверенным. Ну, а коль не верил я, вот и вышел Коленька, будто в бане голенький. Стоп-кадр в стиле ню. Я сижу, как умный, в пончо, под ленивым солнцем южным. Думать ни о чем не нужно, будто жизнь уже закончил. А на солнце снова пятна, море серое от лени, и в костре шипят поленья, бормоча, увы, невнятно. Волны хлюпают устало, облака висят уныло, время будто бы застыло, жизнь меня совсем достала. А гитара звонче, звонче, время года не помеха, лишь бы жить в лучах успеха. Только все же, братцы, в пончо.